И вот снова вы будете смеяться, но это Розенталь, господа. Как бы вы ни смеялись, а это факт. Это чудесный, минималистический, прекрасный фарфор фирмы Розенталь. Потрясающий. Так, что здесь у нас есть? Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Даже чашек больше. Вот разбито. Это целое. Надо будет потом перебрать хорошенько и спросить. Это очень хорошая кофейная такая, очень качественная модель. Очень. Ага. Розенталь, ребята. Розенталь. Да, они хотят тут за него 39. Ну а что? Это все-таки Розенталь, господа. Это все-таки вам не какие-то... Вот такая тарелка на серебряную свадьбу. Мега качество. Мега качество. Это Шуман, 25 европейских денег. Так вот. Жаль, шикарный вообще графинчик. Вот здесь видите, 10 он стоит, но он стоит намного больше. Жалко, нет штепселя в нем. Это Нахтман. Потрясающая фирма. Хрустальная. Жаль, что нету штепселя. Хорошая винтажная кружка, но именная. Если бы меня взяли звали Рольф, то я бы, наверное, ее купил бы. Но, к сожалению, я не взял это имя в начале. И поэтому не беру. Обалденный винтерлинговский сервиз. Класс. Какая прелесть. Изумительно. Какая тыринка. Это вообще отпад. Я, кстати, не постеснялся снять ее. Вообще просто прелесть, смотрите. Какая изумительная. Кстати, она вместительная, она небольшая, но
Изумительное качество фарфора, прелесть, форма. Обалдеть. Смотрите, крышка, все поддавалось обжигу, вот. Вот она. Такая кастрюлька. Прелестно. Изумительный, посмотрите. Какая вещь. Чудо, просто чудо. Какая интересная вещь. Что это такое? Кто мне может сказать? Ну, стоит она, допустим, 1 евро, да? Это закручивается. Я вот только что пробовал. Вот крючочек. Ну и что? В чем юмор? Когда смеяться? Прикольно. Стекло. Такая чудесная вазочка. Да, вещь, конечно, песня. Но она подбита, видите, вот здесь. Так это, конечно, ручная работа. Это, конечно, просто прелесть. Если бы она не была разбита. Но эти вещи покупают, даже если они разбиты, но я пока не буду, не знаю. Может, если кто-то хочет или не хочет, я даже ничего не буду говорить. Ну, как-то что-то я... Но так она вообще неповторима. Она просто неповторима. Где у нас свет? Ага, вот так. Она грязная, бедная, страдает. Говорит, достали меня, все уже упрекают. Ну, вообще, в том, что я там чего-то как-то не совсем... Знаю даже, что и сказать. Очень красивая. Не знаю. Нерешительный человек. Такая замечательная ГДРовская чашечка, прелестная. Но не хватает блюдца. А я не могу иначе, как в песне поется. Это лихты. Я не могу иначе. Ты заболеешь, и я приду. Боль разведу руками. Все я сумею, все смогу. Сердце мое не камень. Я растоплю кусочки льда сердцем своим горячим. Буду любить тебя всегда. Я не могу иначе. Видите как? Мы с вами все можем. И станцевать, и спеть. Все это, знаете, букетик не бумажный, скажу я вам, это все
Это Италия. Ох, какой букет. Ох, какой букет. Ой, какой букет. Стоит он что-то рублей 5. В принципе, он целый. Я даже не считаю это просто краска. Там все это бисквитик. Ой, где нам стать красиво, чтоб... Нет места. Нет места. Потрясный, кстати, букет. Потрясный. Это не шкатулка, это именно просто букет. Это просто букет. И он смотрится потрясно и в темноте, и не в темноте. Вообще классно. Вот перины хорошие, фирменнейшие. Ага, Винтерлинг, ребята, смотрите. Мега. Мега-мега. О, смотрите, какая красотень. Вот такие охотничьи. Их там много. Не могу все достать. Красивая ваза. Ну что, господа и дамы, ваше здоровье. И будьте здоровы и счастливы все. Вот мы его так поставим. И вот эту вазу тоже за всех, за вас. Так что, ребята, всем пока. Не теряйтесь. Будем на связи. Если какие вопросы вас одолевают, то вы, конечно же, не стесняйтесь. Пишите на mail, который там есть. Под каждым видео, смотрите, параллельно прекрасное немецкое цветное стекло, винтажное. Вот, будем на связи. Офигеть, просто прелесть. Не могу никак уйти отсюда, из этого магазина. Никак не могу. Вот это вообще мега. Это просто вообще отпад. Я, наверное, эти сейчас и куплю. Это, кстати, дорогие вещи. Это ручная работа. Это очень древняя немецкая. Вот эту рюмочку, ребята, значит, уважаемые господа и дамы, я думаю, виртуально за вас. Будьте здоровы. Всего хорошего. Берегите себя. Пока.
стучит по крышам, по асфальту и по листьям. Я стою в плаще и мокну зря. Пропадают 2 билета, впрочем, что там 2 билета? Пропадаю этот вечер я. Это вроде бы не трудно, не дождавшись повернуться и уйти, пусть дождик льет и льет. Только сердце шепчет тихо, ты уйдешь, а в это время вдруг она возьмет, да и придет. Только сердце шепчет тихо, ты уйдешь, а в это время вдруг она возьмет, да и придет. Воротник подняв повыше, я стою и все надеюсь, а на что надеюсь, не пойму. Мне ни капли не обидно, просто жаль, что в этот вечер коротать придется одному. Если б чудо совершилось, если б сзади подошла ты и глаза закрыла мне рукой, я бы взял твои ладони, к ним губами прикоснулся, несмотря на дождик проливной. Я бы взял твои ладони, к ним губами прикоснулся, несмотря на дождик проливной. Дождем твой дом сутулясь, мокнет, как и я, весь вечер. Мягкий теплый свет в твоем окне. Ты сейчас сидишь, быть может, молча слушаешь транзистор, думая, наверное, обо мне. Позвонить ты мне не сможешь, чтобы тихо извиниться. Нету телефона у тебя. Ты грустишь, не зная даже, что грустят с тобою вместе двое в этот вечер дождя. Ты грустишь, не зная даже, что грустят с тобою вместе двое в этот вечер дождя.